Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Начнем по традиции именно о ней. Сегодня хорошая погодка. Сейчас на моем градуснике +7. Но, в общем-то, нормальная весенняя погода. Что у нас сегодня по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. С утра какие-то отдаленные бахи слышны были. После обеда ничего не слышала. Сирена включалась, как всегда, как обычно, но больше ничего такого не происходило. Все в городе стабильно, все спокойно. Продолжает ездить транспорт. Наши люди живут своей обычной жизнью. В непростой обстановке, но жить надо. Чем я сегодня занималась? Как обычно, на кухне. Сегодня приготовила 2 супа. Один маме с курочкой и рисом, а второй сварила суп с брокколи. Я вам показывала, покупала брокколи. Вот до сих пор ничего не сделала. Сегодня решила сварить суп-пюре, который получился очень-очень вкусным. Рецептик можете посмотреть дальше в видео. Там, в принципе, ничего сложного. Все готовится просто. И кто любит такие супы, обязательно попробуйте приготовить. Я уверена, что вам такой суп понравится. С удовольствием съела сегодня этот суп. Постный, легкий, очень полезный. Так что тем, кто постится, такой супчик придется по вкусу однозначно. Мама чувствует себя нормально. Все вроде бы хорошо. Температуры нет, но кашель не проходит. То есть вначале он был сухой, сейчас кашель влажный и много откашливается, но не проходит. Ну, я читала ваши комментарии, вы мне писали, что очень долго кашель будет держаться. Наверное, так и происходит. В общем, посмотрю еще завтра, как будут дела. Может быть, с понедельника придется вызывать врача, чтобы хотя бы послушали. Но так никаких больше ни боли нигде нет, ни температуры нет, ничего. Чувствует она себя хорошо, единственное, что кашляет. Я даю ей АЦЦ. В комментариях писали таблеточки. Я забыла их название, покупала, но мне кажется, они слабенькие, поэтому все-таки даю АЦЦ. Легче кашель, легче, но кашляет. А так все более-менее нормально. Сегодня получили на маму еще одну гуманитарку. Вчера позвонили. Сначала позвонил парень, потом женщина. Сказали, куда подъехать. В этой гуманитарке памперсы, пеленки, продукты и бытовая химия. Эта гуманитарка, я так поняла, также выдается инвалидам, маломобильным гражданам. Многие такую гуманитарку получили, мне уже писали люди. Что было в этой гуманитарке, покажу уже завтра, потому как не успела смонтировать видео. В общем, скажу сразу, что гуманитарка хорошая, но немножко непонятно, очень часто ее стали выдавать. С чем это связано? До этого столько не выдавали. Это очень, конечно, хорошо, что дают. И мама рада, и мы довольны. Но просто как-то вот для меня лично это странно. Буся перешла жить на балкон. Как вам это нравится? Вчера ее Андрей занес, потому как уже темно, а она все спит здесь. Буся, да ты ж замерзнешь. Я не понимаю. Сколько тут на градуснике? 7 градусов всего. Неужели тебе не холодно, Бусечка? Что это такое? Что за бойкот? Тебе жарко в квартире, так вроде ж не жарко. Или ты так ждешь тепло? Хочется на балкончике, да, спать? Бусь, дышишь свежим воздухом. Ох и Буся. Ты наконец-то встала? Соизволила прийти домой, да? Соизволила пойти в дом? Буся.
Иди уже. Смотрите, какой закат сегодня. Какое небо красивое. Правда ж? Такие полосы. Смотрю, не налюбуюсь. Очень красиво. Сегодня сварю суп из брокколи, потому как купила и лежит она у меня. Очень вкусный супчик. Небольшую луковицу порезала, прямо в кастрюле немножко обжарила на растительном масле. Теперь добавляю в кастрюлю одну крупную картошку, порезанную кубиками, среднюю морковку, порезанную, половину болгарского перца и брокколи. Вливаю воду, воды немного, миллилитров 600, потому как овощи еще пустят сок и воды станет больше. Ставлю на огонь, довожу до кипения и буду варить все это на слабом огне минут 25-30. Овощи сварились, варила я их 30 минут, жидкости здесь нормально. Немножко добавила специй, совсем чуть-чуть. Когда овощи закипели, я добавляла соль. Все, и сейчас все овощи пюрирую блендером погружным. Вот такая консистенция супа получается. Мне очень нравится, даже больше нравится немножко реже. Вообще вот такая должна быть. Я, наверное, для себя добавлю немножко водички еще. А вы можете не добавлять. Для тех, кто любит супы-пюре, вот эта консистенция отличная. Теперь поставлю кастрюльку на огонь и при постоянном помешивании доведу все до кипения. И выключу газ. Все, супчик готов. Вспомнила, друзья, еще добавляю зубчик чеснока измельченный. Все перемешиваю, это будет еще вкуснее. Вот такой вот суп. Суп-пюре. Обязательно нужно сделать сухарики. Я поджарила на сухой сковородке. Для тех, кто не постится, конечно же, в суп можно добавить кусочек сливочного масла. Можно добавить сливки, но сливки в этом случае добавлять после того, как пюрировали. И, естественно, довести до кипения суп. А если сливочное масло, можно добавлять уже вот сейчас в тарелочку. Но я не добавляю, я показываю постный вариант. Добавила сухарики. Попробуем. Давненько я такой супчик не варила. Посмотрите, какая консистенция. Уверена, что суп классный. Пробую. Очень вкусный. Друзья, очень-очень вкусный. Замечательный. Легкий, постный, полезный, шикарный супчик. Кстати, если нет брокколи, можно с цветной капустой сварить. Если нет ни того, ни того, я варю с обычной белокочанной капустой. Немножко, конечно, привкус белокочанной будет слышен, но все равно будет очень вкусно. Так что можно попробовать в разных вариантах. Но суп обалденный. Просто вкуснота. На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Всем спокойствия, мира, терпения. Всем здоровья крепкого. Берегите себя. Всем до завтра. Пока-пока.